Я доволен проведенным форумом. Не все вышло так, как я хотел изначально, но все же мы добились определенного результата. Мы искали лидеров, была у нас такая акция. Мы анонсировали старт изменений системы Украины. В какой-то степени, конечно. Мы хотели привлечь максимальное количество гражданских, представителей гражданского общества громадянских организаций. Вот. отчасти добились. мы понимаем, что люди присматриваются, смотрят, интерес был достаточно высокий. это позитив, это показывает и статистика посещения нашего сайта, статистика и Фейсбука, где мы рекламировались, Да и вообще всех ресурсов. Мы не с пустыми руками вышли, Мы начали формировать электронную систему управления обществом, и это именно то, что мы анонсировали изначально. Мы будем и дальше ее развивать, и мы рано или поздно, надеюсь, рано, и как можно быстрее мы придем к тому знаменателю, когда человек непосредственно сможет влиять на власть. Он сможет не только влиять, он сможет непосредственно быть властью. И придем к той системе, к справедливой системе, где человек, человеку будет человек. Так что всем спасибо, кто пришел. Я надеюсь, вы будете присоединяться к нам и дальше. И мы сможем построить настоящую Украину. Сильную, справедливую, честную для всех людей, для всех украинцев. Спасибо.